Чего мы будем делать? Вот мы сложили такой замечательный костер. Костер из 40 веточек. Не из бревен, а вот так. Теперь внутрь мы выкладываем то, что готовы отпустить по роду. Мы потом тоже вот там вот палочки будем тоже туда подкладывать, но это потом, когда зажжется. Сейчас можно взять, я зажгу, поставлю портал. Костер 40 это портал. Вот вы все тут видите, поэтому вам очень легко будет. То есть будет канал туда стоять, канал туда стоять. То есть это переход, то есть это мир Нави. Есть темная Навь, есть белая Навь. То есть мир духов и светлый, и темный. Вы это прекрасно понимаете. Мир слави, мир праве. То есть вот колодец будет стоять переходный на всех мирах. То есть пронизывает все миры. И духи могут, те, которые уже отработали, те, которые готовы услышать. Там еще надо, чтобы они услышали. То есть это призыв вы будете делать. Они будут переходить через более светлую Навь. То есть это можно отрабатывать, отпускать, гармонизировать духов предков рода. Вот мы это будем делать. Вот. Дальше. Я сейчас зажгу, портал поставлю, потом молча, то есть я буду мало там говорить, берем подношение, неважно, зернышки, из дома принести, может быть. Вот, берем к сердцу, притягиваем, и, то есть вот, например, печенюшку там или чего-то, и благодарим богов, благодарим предков, благодарим за то, что у нас есть деторождение, что деточки растут, развиваются, что дом полная чаша. В общем, есть за что благодарить. То есть вот начинаем вспоминать и просто благодарность, что они есть. Благодарим и в костер складываем. Он будет горящий. Дальше. Когда он более-менее вот тут вот немножко, то есть это молча, это таинство, это работа. Я буду там говорить чисто медитацию только. Болтовни не будет уже точно информационная, а будет только медитация. Понятно? Слушаем и это делаем. Все?